Здравствуйте! В этом видео рассмотрим использование инструмента «Исправить эскиз» в программе SolidWorks. С помощью этого инструмента выполняется поиск ошибок в эскизе и в отдельных случаях автоматическое исправление найденных ошибок эскиза. Откроем для примера простой эскиз. Нажмем для проверки закрашенные контуры эскиза. Все в порядке, эскиз имеет замкнутый контур. Но на самом деле это некорректный эскиз, так как дуги в углах состоят из совпадающих линий. Такое часто бывает при импорте геометрии из других программ. Вернем копии дуг на место и нажмем «Вытянутая бабышка». Если эскиз создан без ошибок, то появляется предварительный просмотр элемента. Просмотр не появился, но при этом стал активным раздел «Выбранные контуры». То есть программа предлагает вручную указать контур для вытягивания. Выбираем контур, просмотр появляется и нажимаем правую кнопку мыши. Элемент создан без ошибок. Но если отредактировать эскиз и удалить одну из дуг, то мы видим, что двойная геометрия сохранилась, то есть эскиз не был автоматически исправлен. Отменим операцию и выберем неисправленный эскиз. Снова нажмем «Вытянутая бабышка». Далее не выбираем контур, а сразу нажимаем «Ок». Появляется окно с предупреждением об ошибках в эскизе и предложением попытаться соединить контуры. Нажмем «Ок», и элемент снова создан без ошибок. Но если отредактировать эскиз и удалить одну из дуг, то мы увидим, что ситуация изменилась. Двойной геометрии в эскизе не осталось, потому что программа автоматически объединила перекрывающие друг друга дуги в единый объект. Любой эскиз также можно проверить и исправить вручную с помощью отдельного инструмента «Исправить эскиз». Чтобы кнопка стала активной, запускаем режим эскиза. Включаем закрашенные контуры эскиза, но заливка контура не появляется. Это значит, что в эскизе есть ошибки. Часть этих ошибок можно обнаружить визуально. Это отдельные линии и короткий отрезок, лежащий на другой линии. Если приблизить эскиз, то можно найти еще один короткий отрезок. Но гораздо труднее определить дублирующую линию в контуре или минимальный зазор в контуре даже с помощью увеличительного стекла. И это в самом простом эскизе. Поэтому в случае ошибок в сложной геометрии можно сразу запустить инструмент на панели «Эскиз» или нажать «Инструменты», «Инструменты эскиза», «Исправить эскиз». Появляется диалоговое окно инструмента и активируется увеличительное стекло. Как видим, программа определила только две проблемы в эскизе. Прежде чем перейти к этим проблемам, следует заметить, что перекрывающие друг друга линии и отрезок при запуске инструмента «Исправить эскиз» автоматически объединяются в единый объект. А вот другие ошибки инструмент «Исправить эскиз» находит и дает их описание, но не устраняет. Исправить их предстоит вручную. Первая найденная ошибка – это зазоры или перекрытие объекта эскиза, размер которых меньше, чем максимальное значение зазора, заданное по умолчанию. Большие значения зазора или перекрытия считаются сделанными пользователем преднамеренно и не считаются ошибками. Это значение по умолчанию слишком мало, чтобы заметить другие зазоры визуально. Лучше изменить значение на 0,5 или 1 мм. И количество обнаруженных ошибок увеличивается до 3. Переключаться между ошибками можно с помощью кнопок «Далее» и «Назад». А кнопка «Увеличительное стекло» выделяет ошибку в эскизе. Это стекло можно включать и отключать. Далее исправим первую ошибку. Выбираем «Удлинить объекты» и нажимаем на линию. Зазор устранен, но ошибка осталась. Если геометрия эскиза была обновлена, то для повторного запуска инструмента нужно нажать кнопку «Обновить», чтобы проверить, исправлены ли предыдущие ошибки или найти новые ошибки. Первая ошибка устранена, и инструмент переходит ко второй ошибке. Найденный объект меньше, чем удвоенное значение зазора. Если уменьшить значение до 0,1 мм и нажать «Ввод», то теперь этот отрезок с длиной 0,3 мм не считается ошибкой. Осталась последняя ошибка, которую может обнаруживать инструмент. Это любая точка, принадлежащая 3 и более объектам эскиза. Как видим, такие отдельные линии считаются правильной геометрией. Далее последовательно удаляем все лишние линии и нажимаем кнопку «Обновить». В результате ошибок в эскизе больше не обнаружено. Можем для проверки увеличить значение зазора. Ошибки отсутствуют. Закрываем окно «Исправить эскиз» и запускаем нужный инструмент, например, вытягивание.
и элемент создается без ошибок. Надеюсь, инструмент будет вам полезен. Спасибо за поддержку. Всего вам доброго.